Только, чтобы покормить хмарку, приходится ее прятать от всех и давать усиленное питание. Потому что... стеги. Ай, больно, дура! Ай, хмарка, давай. Ай, дурочка. Сварилась. Иди сюда. На, вкусненькая хмарка. На, очень вкусная рыбка. Так, теперь пошли на крышу. Чтобы, чтобы, коты не забрали у нее. Она, даже она тоже ежика боится. Она всего боится. Чего такая трусливая, нелюдимая кошка. А вот она на, на, на крышу душевой. Там, где они с дождиком сидели, с сыночком. Царство ему Я ее усиленно кормлю, потому что она днем же где-то прячется она. Все могут днем подъедать, просто трош, под, подъедают. А она надо спрячется. Вот. На крыше душевой летний. Я и больше рыбы все в кашу, больше рыбы. Покупаю кильку, перебиваю, ну, отвары перебиваю, перебиваю венчиком. Потом кашу, в мясную уже кашу добавляю. Получается каша хрючева. Там и курица, и фарш говяжий, и это самое, и перебита килька. С, ну, с этим, с немножко еще с бульончики киличного вот туда подливаю тухрючего да ну им нравится вот их марка нелюдимая она тоже ежику боится она все боится я ее страшно спит со мной спит у меня в ногах она и ее дружочек ванька а на ваньку его родной брат симушка нападает старший брат нападает на ваньку кушай, кушай, кушай вот. мы идем первые на стерилизацию 30 числа на стерилизацию идем и наверно Венерочку тоже на стерилизацию хватит вам отражать уже точно